आय नमो नमः। वंशाप्रभुर्वश्च कृपासिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृन्द। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद प्रभु नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद आस्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति वेदांत श्रवण गोस्वामी महाराज एवं नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद आस्तोत्र सत्य भक्ति वेदांत श्रीराम गोस्वामी महाराज के अभय चरण कमलों में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद आस्तोत्र सत्य भक्ति वेदांत केशव गोस्वामी महाराज, नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद आस्तोत्र सत्य भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एवं मंचस्थ विराजमान सन्यासी वृंद एवं उपस्थित समस्त वैष्णव वृंद एवं हरि कथा पिपासु सत्यवृंद सभी के चरण कमलों में मेरा यथार्थ दंडवत प्रणाम स्वीकार हो। आज जिस विषय के लेकर के हम लोग उपस्थित हुए ये विरह की विषय है। इसमें नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद भक्ति वेदांत एक भक्ति प्रधान केशव गोस्वामी महाराज का तिरोभाव थी। Слышно? उसी को हम पालन कर रहे हैं। Сегодня उनकी слышно? अपराधित जीवन चरित कथा तथा उनकी Так, слышно. Сегодня день ухода Шри Прагьяна Кешава Госвами Махарадж. और विशेष Он करके внес आज огромный вклад. शरद पूर्णिमा भी है गुरुदेव। आज के दिन И также ये शरद сегодня पूर्णिमा की Шарада कथा भी Пурнима. संक्षेप रूप में वर्णन करते थे। Гурудев всегда говорил о славе Шарада Пурнимы очень вкратце. जीवन चरित कथा भी वर्णन करते थे। Также он говорил о трансцендентных лилах своего Гурудева. Потому что в этот благоприятный день Шарада Пурнимы Нитя проявила, что потому что Тарашата Шримад Бхактивinoda Кешава Госвами Махарадж вошел свое служение Нитя Лилу Иштадева. А кто его Иштадев? Шри Кришна, а его форма вечная — это Винода Манджари. Его вечная форма на Галоке Вриндавана — Винода Манджари. И его поклоняемое божество Шримати Радхика Шарада Кальмирасе служит. Он вошел в эту лилу сегодня. Сегодня очень-очень благоприятный и прекрасный день Шарада Пурнима. Шукадев Госвами Махарадж говорил Парикшит Махараджу о Шарада Пурниме следующее. Первый день Картика, месяца Картика Врата, Шарада Пурнима начинается. Враджендранандан Шьяма Сундар. В эту Шарада Пурниму вместе со своими вечными спутниками Сварупа Шакти, Радхикой и другими подругами совершали раса лилы. Шукадев Госвами говорит об этой раса лиле Парикшит Махараджу, а до этого Шукадев Госвами Пад говорит
उनके सुखदेव गोस्वामी कहने लगे, हे महाराज, то красота Шардарито, कैसे सुंदर है, Шардарито, насколько красиво это Шардарито, что только даже посмотрев на это лицо Кришны, в сердце проявляется стимуляция. Шрила Шукадев Госвами Пад говорит: о король Парикшит, сразу же после дождливого сезона приходит Шарада. А сезон дождей все реки становятся грязными, бездушными. А как только Шардарита приходит в этот мир, то все воды, озер и реки очищаются. И вода настолько кристально чистая, что вы даже можете видеть дно рек и озер. Таким образом, Шукадев Госвами говорит о красоте Шардарито. Что представляет, когда садхак, он полностью очищается, как кристально чистая вода. Так объясняем Шардарито, что говорят Шукадев Госвами. Что вокруг расцветают все виды цветов, и они встречают необычайный вкусный аромат. Эти цветы, они как бы приглашают пчел, шмели. Кто им помогает? Воздух. Этот воздух распространяет запахи цветов и приглашает шмелей. मधुमक्खी आकर के वह पुष्पों के पर कैसे सुंदर रूप में भरभराते रहते हैं और उस समय अनेक प्रकार के पक्षी आदि कलरव करते रहते हैं और उस समय मधुपति संग कृष्ण सखाओं के साथ जब गोचारण करने के लिए जाते हैं और संग कृष्ण अपने विरुद्ध ध्वनि के द्वारा सबके हृदय को ऐसे मुखरित कर देते हैं, आनंदित कर देते हैं, सबके अपने निकट ही आकर्षित करके प्रेम प्रदान करते हैं। और उसी कथा को जो है वो उसी विरुद्ध ध्वनि के सुन करके ब्रज के जो ब्रजगोपियां उनके हृदय में स्मरण यानी काम भाव जागृत हो गया। в своих сердцах чувствуют проявление Камадева. और कुछ गोपियां जो है परोक्ष रूप में एक दूसरे के साथ कृष्ण के जो है अनेकों लीला कथा वर्णन करने लगे। इसी को कहा जाता है между собой рассказывают о лилах Кришны, называется Удипан. Шукадев Госвами рассказывает о Раса-лиле Шардарито, когда сам Кришна, своим Бхагаван, пообещал, что по завершению Катьяни Врата, то в следующую Шарда Пурниму я исполню все ваши желания. Но чтобы победить Индру, Кришна поднял Гирирадж Гавардхан в возрасте 7 лет. И тогда желания гопи еще не были осуществлены.
Когда Кришна играет на флейте, он забирает сердца всех гопи и входит в раса-лилу. И принимая прибежище этой раса-лилы, как гопи служат Кришне и Радхике, и все виды гопи принимают участие в этой раса-лиле. Очень многие виды гопи присутствовали во время этого танца расы. И Шримад Бхагаватам Шукадев Госвами это в подробностях объясняет, поэтому сегодня, в этот сезон Шарада Риту, чувствуя этот расу, наш Парам Гурудев, он установил божества Дхану Винод Бихари. И также в духовном мире, как Винода Манджари, он вошел в этот день в служение Шримати Радхики на Галока Вриндаване. Я вкратце скажу о славе Парам Гурудева, чья жизнь является полностью трансцендентной. Когда ему было еще только 2 месяца, его мать после массажа его тела маслом отнесла его полежать на солнышке, погреться, чтобы его тело пропиталось маслом. И она ушла в дом, тогда огромная птица, типа орла, и унесла маленького ребенка. Все тогда стали кричать. Это было очень интересно, что что орел, он забрал маленького ребенка и поднял его высоко в небо. А потом после он положил его на большой такой лист. Таким образом, Бхагаван, он защищает своих преданных. И это как на бхакат, это называется, который из листьев кокоса делает. Парам Гурудев рос, он заботился о всех, об очень многих делах дома. Также он был очень щедрым. Увидев страдания другого, он непременно помогал им. Его сердце таяло, из-за кого-то было грустно. И как-то уже поздно вечером он возвращался домой, его мать испугалась: где же мой ребенок? Я подумала, что если я сейчас его не проучу, то тогда он станет непослушным ребенком. И она взяла палку, чтобы наказать своего ребенка, чтобы взять его под контроль. Она спросила, когда он пришел домой очень поздно, она спросила: где ты был? И показала ему палку таким очень строгим образом. И Винод Брахмачари в то время сказал, что мы создали один клуб и собрали все деньги
उसके हम लोग क्या करते हैं, एकत्रित करते हैं। Но мы сохранили их и не тратили все карманные деньги, которые ты нам давала. И когда мы видим очень бедного ребенка, то мы помогаем ему. И сегодня у очень бедного человека была диарея, никто не помогал ему, поэтому я и мои друзья, мы повели его в госпиталь, и там обеспечили его всем необходимым, все медицинское. И тогда тело Малы затряслось, и глаза полились и тогда слезы полились из ее глаз. И она обняла своего ребенка, палка упала. Что за великая личность, щедрый он был. Шрила Гурудев говорил, что когда он учился в колледже, там было читание Чаритамрита как один из предметов. В этом колледже все профессоры были майявади, Шанкаравади. И они не верили в вечную форму Господа, в вечное бхакти Господа. Они говорили, что все это персонально, нет никакой формы. Тогда Брахмачари сказал учителю, что вот ты не сказал, что Брахмы нет силы, Брахмы сформены. В Чайтанья Чаритамрите говорится, теперь Сварупахой не Кришна, что джива это тастха шакти. Потому что мы говорили, что у Брахмы нет никакой формы. Это полностью отвергается, что у Брахмы есть пограничная форма, это тастха шакти. Никто не мог на это ничего ответить. Зачем вообще обучаться у подобных учителей? Тогда он пришел в Майяпур, Бхактисиddханта Сарасвати Такур Прабхупаде, и спросил у него тот же самый вопрос. И очень простым языком объяснил этот концепт тастха шакти. И, используя шлоки из Гиты, он очень просто объяснил, когда Прабхупада оставил все и потом прибежал на Шрила Прабхупады. И чтобы исполнить желание Шрилы Прабхупады, он заботился о всей собственности, которая в Майяпуре. Он носил очень презентабельные одежды, ездил на лошади, и все называли его Винод Бабу. Из Майяпура до Кришнагара есть одна река, и тот, кто пересекает эту реку, нужно было дать какой-то налог. И если это нужно было только всего 2 песо, то он себе давал 10. Тогда те люди, которые принимали налог, они говорили, о, это Винод Бабу, очень такой щедрый человек. И некоторые его духовные братья говорили про Прабхупаду, что нам очень тяжело собрать эти 1-2 песо. Это тогда были огромные деньги. А Винод Бихари Брахмачари, он как король везде разъезжает и себе деньгами повсюду. Таким образом они жаловались про Прабхупаду. А Шрила Прабхупада говорил, что никогда не жалуйтесь на Винод Бихари, чтобы он не делал все это правильно. Таким образом, он искренне слушал Прабхупаду. Также Махарадж говорит, что он также от тех, кто нападал на собственность Прабхупада, он стал собирать даже с них налоги. Когда приходили на место явления Шри Чайтанья Махапрабху, его на самом деле нашел Бхактисиddханта Такур.
Но Шримад Бихари Брахмачарья, он также огромный вклад сделал в это место. Что оно было тогда оккупировано мусульманами, и ночью он сделал прекрасный сад из тулося. Большие деревья, посадил манго, коконаты. Когда вернулись мусульмане, они не могли... Извините, что очень громкая колонка. И, в общем, когда вернулись мусульмане на следующий день, то они не увидели своих захоронений, потому что все кости были убраны Кешаваджи Махараджем. И также... Но мусульмане захватили очень много мест. Кришна Джанмабхуми, Майяпур, стали называть Нияпуром, Факирабад, вместо Фаридабаде, также Вриндаван, Мадхуру они изменили. И они оставались в течение 50 лет. Когда мусульмане сказали, покажите, и тогда мусульманам сказали, покажите какие-то бумаги, что у вас были захоронения, кладбища. Но у них не было никаких бумаг, и тогда полиция их побила. И таким образом Шримад Бихари Брахмачарья, он забрал эту землю и построил там храм. Тогда ему Притират наш подал такой титул Кешаваджи Махараджа. Он проявил Шри Виграху, белого цвета Виграхом. Почему белого? Радха Чинтанвешана. Кришна, когда он ушел из Сансараса, пришел в Амлитала и думал только о Шримати Радхике. Таким образом, его цвет поменялся на светлый. И это все было изображено в Виграхе в нашем Гаудия-матхе. Везде мы можем видеть, что Кришна черного цвета, но в нашем матхе Веданта Самити Бхактипрагьяна Кешава Махарадж, это была особенность. Я сижу посередине, колонки здесь по бокам, мне некуда уйти. Так также он доказал Мангаларати, написал текст Мангаларати. Мой, конечно, язык хочет еще больше говорить. Я продолжу вечером. Джай. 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 Джай.